Вот чья-то сетка. Собаки браконьеры бросили ее. Давно уже запуталась. Вот здесь уже тухлая рыба. Просто надо собрать и сжечь. Вот такое закрытие сезона рыболовного. Забираем сетку. Рыба не ловится пока. А вот на зиму ее оставлять ни в коем случае нельзя. Рыба гибнет. Что такое? Материться я уже не буду, устал. Просто тупо ее соберу. Вот там щуренок уже сидит, который бы погиб. Сейчас мы его опустим. Иди сюда. Ножа нету с собой, под рукой имею в виду. Ну что есть. Может, я так не слышу. Все, беги. Вся рыба будет отпущена, если живая. Не боюсь, потому что снимаю на камеру. Тут сделаю небольшое отступление. Не боюсь именно рыбоинспекторов, которые могут меня принять за браконьера. Так как идет видеозапись на видеокамеру, они могут легко убедиться, что рыба была отпущена, а, допустим, сеть, она будет уничтожена. Если вы снимаете чужую сеть и вас ловит рыбоинспектор, он может вам предъявить, что вы браконьер. Это все погибло. Как так можно? Не надо ко мне в лодку. Беги.
почти убежал, ведь, смотри. Все, беги. Ну все, ребятка, закрытие сезона, можно сказать, удалось. Убрали хоть одну сеть, которая губит рыбу. Такие дела.